Что я скажу, когда мы все встретимся? Вот что я скажу, вот как передать те эмоции, которые мы имели там, будучи на семинаре. Ну, перед семинаром мы, конечно, приехали, мы еще одна были пять дней на море, которое было прекрасным, которое было теплым, которое было прозрачным, где мы немножко загорели, где мы пообщались, и уже когда мы общались, я уже третий раз. Турции на семинаре, когда общались с теми людьми, которые параллельная структуры. Настолько мы рады были видеть, настолько это действительно единомышленники, вот когда точно все в одной лодке, и все одного мнения о нашей компании, о нашей продукции, о нашем маркетинг-плане, где можно заработать деньги, которые люди очень многие деньги, к сожалению, война разбросала по всему белому свету вроде, за людей, и они не могут сейчас себя, они все могут себя найти и реализовать и, конечно, мы после уже отдохнули, и когда мы начали уже, э, начал начался семинар, и уже еще больше и больше людей стало приезжать, потому что действительно было 100, 1700 человек, все в национальных костюмах, это было, это, это потрясающе, это словами, вот вам как рассказать, вот как это рассказать, это прочувствовать надо вот здесь и увидеть, и захочется фотографироваться с каждым. Да, У нас фотографий очень много есть, которые мы там э, в национальных костюмах фотографировали с другими людьми из других стран. Это было вообще очень здорово, и все улыбались друг другу. Настолько был позитив. Настолько, вот негатива не было вообще, вот а, да вот не было, вот вообще не было негатива. Вот счастье, людей, Ну, чест, не было... ну нет, чест, чест. Чест. Людей в этой столовой просто это невероятное количество, просто невероятное. И чтобы было, мы все равно все не попробовали. Там столько этих блюд невероятных и вкусных, и полезных. Но когда был семинар, перед семинаром не было у нас хурмы с фруктом, не было арбузов, не было дыни. Да, И алкоголя не было на семинаре. Да. А, а перед, да, а перед, я... перед а я... этим, было? Но. но не в этом даже То есть было настолько все просто грандиозно. И, конечно, сам семинар. Но это действительно Ростов. Это действительно Турция. И это действительно такое отношение, такое вот отношение слова президента ко всем нам. Вот просто любовь. Вот знаете, другого нельзя подобрать слово даже настолько открытый, настолько с ним много фотографий. Я вообще его увидела в столовой, подошла, стала вот так на и так вот, а он, мы же не понимаем друг друга, ничего не понимает, Поднимались все. Мы Люде знает, это наш технолог, она знает слово «любовь». Она подошла, «любовь!» Понимаете, настолько это приятно, настолько они такие люди очень доброжелательные, ну просто это рассказать сложно. Конечно, поздравления. Поздравления, когда все выходят, вот, ну, это, это нельзя выразить словами, но вот это вот трепыхание вот этого сердца, когда бронзы выходили, когда вот наша Ира Петренко из Крыма, она привезла с собой 4 человека, там невероятные результаты по приглашению людей. Там лидер ее пригласила в один месяц 10 человек. И из них еще один лидер и тоже 10 человек. Представляете, за месяц. И То третья есть пять, двадцать человек, 25 человек, и они приехали. То есть здорово. Была Россия, все переживали, все не знали, как, все, ну, ну, не было никаких столкновений. Вот просто это рсап. Вот не надо политику и религию сюда э, вообще э, как бы смешивать. Э, ну какие-то вот все настолько в добро несут люди, вот добро, потому что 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 такое добро вообще, да? Вот добро дать человеку здоровье. Правда же? Вот предложить то, что поверит человек вам. Есть авторитет, поверит. Значит, я вот все время говорю, когда я приехала из Румынии, когда начало войны я уезжала, да, и приехала мне женщина с Елена Петровна, если вы пришли в Арсак, вы никогда не будете на уровень ниже по качеству продукции, чем был Арклайф. Я не хочу уже вспоминать, все то что было раньше, но я имею в виду, что нельзя предлагать некачественный товар. Это мимо мимо нас, как говорится. Качество должно быть. Вот. И то, что, конечно, его перспективы, его речь, его вот этот такой прорыв даже, можно сказать, среди всех компаний, которые есть вообще на рынке. Очень многие знают другие компании. Я, кстати, тоже, когда была в предыдущей компании, я всегда изучала маркетинги других компаний, чтобы преимущество своей компании показать. Вот для того, что кто сетевиков знает, да, у каждого свой маркетинг-план, свои заработки, сложно добиваться результатов, несложно там, как, с, с каким таким вот действительно энтузиазм можно сюда идти. Но я хочу сказать, что наш маркетинг-план по сравнению с другими маркетингами лучший. Ни лучший. Ни лучший. Ни вот. И когда говорят, то знаете, вот я сейчас на заметочку чисто вот так фразу, когда говорят, подарки входят в стоимость, что вы там придумали, подарки, какие-то подарки, входит в стоимость. Конечно, входит в стоимость. Безусловно, маркетинг просчитан так, чтобы компания себя тоже не уронила. Но Достойная цена вот этого э, жидкого мыла, для, даже если она входит в стоимость, концентрат, э, основа, допустим, того же мыльного ореха, и вы нигде дешевле не купите. Просчитано так, чтобы это было доступно. Здорово, в общем, э, ну а когда меня, конечно,